Приветствую! Вы слушаете Антона Кузнецова и смотрите YouTube канал Ведаврата. И сегодня у нас очень сложная, но очень важная тема из Джотиша ведической астрологии. Ее можно назвать кратко так: что такое граха? И те люди, которые даже не изучают Джотиш и не практикуют его, им кажется, что они знают, что такое граха. А тем более люди, которые это делают, практикуют, изучают, применяют, преподают, консультируют 10, 15, 20, а может быть и 30 лет, им кажется, что они знают, что такое граха. Но на самом деле это не так. И я зайду очень издалека, как я обычно это делаю. Вот что самое главное? Это чрезвычайно важный вопрос, основной, фундаментальный, и нужно знать на него ответ во многих сферах своей жизни. Вот вы изучаете какую-то философию, а что самое главное в этой философии? То есть не для чего, ничем она хороша, ничем она полезна, а что самое главное, какова главный принцип, закон, может быть постулат, утверждение этой философии. Или вы изучаете религию, а что самое главное в этой религии? Не для чего она, ничем она хороша, ничем она лучше других, вот, не насколько она прекрасна или древняя. Вот. И это касается всего. То есть вы с каким-то человеком, а что самое главное в ваших отношениях? Вы ради чего-то живете, а что самое главное, ради чего вы живете? Вы выполняете свою миссию, предназначение, а что самое главное в вашем предназначении? И если вы изучаете Джотиш, то есть ведическую астрологию, вы должны знать, что самое главное в Джотише. Пойдем от противного. Неправильный ответ. Его ценность, важность, уникальность, древность, гениальность, преимущество. Нет. И еще неправильные ответы. Там, возможность сочетать разные методики, синтезировать много показателей, объединять разные методы и подходы. Нет. Чтобы это было более понятно, вот Бог дает много законов. Это Божьи законы, высшие законы. А какой самый главный закон Бога? Или есть высшие принципы. А какой самый главный высший принцип? Или вы знакомитесь с каким-то учителем, наставником, духовным лидером, а что самое главное он хочет сказать, нести людям? И я приведу очень прекрасный пример. Запомните его и всегда применяйте и в контексте Джотиша, и в контексте вашей жизни. Вот у вас был дед или есть дед. Я надеюсь, ваш дед еще живой. А что самое главное он вам сказал? Иногда проще, если он уже оставил тело, уже нельзя его спросить, да, он уже ушел. Что самое главное сказал вам ваш дед? Отец, да, дай Бог, чтобы он был жив и здоров, но если его нет, это легче проверить. Вот, что самое главное вам сказал отец? Вот, и поэтому, что самое главное в Джотише, если вы понимаете на большом количестве этих примеров, аналогий, подобий, вот, как бы приближающийся к сути ответ. В Джотише самое главное это грахи, раши и бхавы, которые называют иногда планеты, знаки зодиака и астрологические дома. А что из этого главное? Грахи и бхавы. А в чем там главное? Положение грах в бхавах. И книга Брихат Самхита вот, это подтверждает. Там в главах 16, 19, 103, 104 и так далее. А что самое главное? Грахи. А какая самая главная граха? Сурья. Вот. А что-то есть еще более главное в Джотише, в ведической астрологии. Это есть в книге и Брихат Самхита, и в книге Брихат Парашара Хорашастра. Да, самое главное это понять суть, смысл этого явления, понятия граха. То есть, что такое граха? Какова его определение, дефиниция? Вот. И у грахи много правильных определений. И мы сегодня их разберем. И еще более много у грах неправильных определений, названий, обозначений, дефиниций. Вот. И я скажу самое главное неправильное понимание грах.
Итак, начинаем наш выпуск. Он из цикла выпусков «Книга Брихат-самхита как источник знаний по ведической астрологии». И теперь я могу уже сказать полную тему этого выпуска. Что такое граха, каковы определения дефиниции грахи в древних авторитетных классических книгах, таких как Брихат-самхита и Брихат-парашара-хора-шастра. Вот. Как это помогает правильно взаимодействовать с грахой. Не использовать ее и даже не применять ее, а с ней взаимодействовать для граха Шанти, граха Даны и граха Упаи. Что такое граха в контексте человека и его «я», а точнее его 9 «я». Из каких 9 «я» состоит человек и как это связано с грахами. И последний подпункт этой темы, этого выпуска. Граха как форма, то есть рупа Параматмана, или Творца Всевышнего, и граха как аватара, то есть воплощение Параматмана, то есть космического сознания или Всевышнего. Итак, начнем. Вот этот вопрос, с которым я, можно сказать, предстаю, и к другим астрологам, учителям, и к тем, кто учится в моей школе, те, кто проходит у меня курсы и дают домашние задания, всегда знайте, что самое главное. Это не только банальный совет психологов «расставьте приоритеты», но всегда знайте, что самое фундаментальное, основное, иногда влияющее, иногда базовое, что самое главное, что самое важное. И вот эта вот система главного называется иногда парадигма или базис или фундамент. И мы скажем, первая часть этого выпуска, граха как фундамент, базовая концепция, если хотите, Джотиша. И она описана в книге Брихат-самхита в самой первой шлоке. Это первая глава Адхьяя, первая шлока. То есть шлока 1:1. Самая первая, открывающая. Она описана в шлоке 1:9. В главах Адхьяях 16 и 19. Они связаны с грахами. В главе Адхьяя 46, которые описывают знамения, предзнаменования, знаки, предвестия. И в главах Адхьяях 103 и 104, которые описывают и влияние грах, и взаимодействие с грахами, которые называют граха Упая, но которые лучше называть граха Дана для граха Шанти. То есть подношение грахи, чтобы получить ее милость, ее благосклонность. Еще один пример такой книги, как Брихат-самхита, древней, авторитетной, это книга Брихат-парашара-хора-шастра. В нашей школе приведены оба эти книги, и они дают самые глубинные знания. Иногда они философские, иногда они практические, но там есть основа Джотиша. То, что написано в Брихат-самхите в шлоках 1 и 9 первой главы, описано в книге Брихат-парашара-хора-шастра в шлоках 1 и 10 и 11 тоже первой главы. Махариши Парашара, коллега Вараха Михиры, говорит, что Джотиш – это великая наука, одно из направлений ветвей ведических знаний. Джотиш имеет 3 раздела – хора, ганита и самхита. Хора – это, можно сказать, предсказательная астрология, ганита – это астрология расчетов, а самхита – это всемирная, глобальная астрология совокупности людей, сообществ людей, стран и так далее. Далее Вараха Михира говорит, что Махариши Парашара в книге Брихат-самхита говорит, что хора самая высшая и самая важная из 3 разделов Джотиша и является главной, базовой, фундаментальной частью Джотиша. И самое главное в хоре это грахи.
в шлоках 10 и 11 этой же первой главы он описывает грахи, дает им имена и дает их описание их сущностных качеств. Вот. И это описание часто выражается как поэтически, да, метафорически, вот, применяется как эпиграф, особенно в таком направлении джотиша, как Махариши Джотиш. Вот. Это и базовый постулат, и как бы цитата, эпиграф. Я сейчас скажу на санскрите. Вот. Сарвам джагат граха эшу париштхам. Это можно перевести разными способами санскрита, потому что санскрит емкий язык. Можно сказать, что всем мирозданием управляют грахи. Можно перевести по-другому. Все мироздание, да, вся Вселенная основана на грахах и управляется ими. И потом эти же как бы постулаты Джотиша Махариши Парашара повторяет в главах, когда он описывает результаты грах в контексте даш, в контексте гачара, то есть транзитов, когда он описывает граха-дану и граха-упаю, то есть подношение грахам для того, чтобы сделать их шанти, умиротворение. Вот. И таким образом много раз подчеркивается, что классические книги говорят о том, что грахи создали, сформировали мироздание, они им управляют они через свои взаимодействия, да? И в контексте Джотиша это можно провести, что грахи управляют природными явлениями, то есть там, погодой, да, атмосферными явлениями, кометами, планетами, звездами, чем там, дождями и так далее. Они управляют человечеством в целом и событиями, да, в человеческом мире. Они управляют конкретным человеком и описывают его судьбу, да, опыт его жизни. Вот. И опыт конкретного человека – это Джатака Джотиш, где описываются различные сферы области его жизни. То есть, какой опыт он там получает, какими силами он обладает и способностями. Это касается рождения и смерти человека, его благосостояния, которое часто называют богатством, да, его здоровья, взаимоотношений, его деятельности, в том числе рода занятий, карьеры и всего остального. Но это описано не только в классических книгах Джотиша, таких как Брихат Самхита и Брихат Парашара Хорашастра. Это написано даже в таких канонических ведических писаниях, как Пураны и Смрити. Например, в Матсья Пуране в главе 93 и в Яджна Валькья Смрити, это первая глава шлока 308, да, или строфа 308, там написана фраза на санскрите, я снова постараюсь ее произнести, хотя у меня плохое произношение и на русском языке, а тем более на санскрите. Граха Адхинам Джагат Сарвам. Это можно перевести, например, все мироздание подчинено грахам. Или грахи над всем мирозданием. Или грахи управляют всем мирозданием. Вот. И это не только одна цитата. Далее и в Матсья Пуране, и в Яджня Валькья Смрити описаны советы, вытекающие из этого принципа, закона. То есть тот, кому нужна счастье, мир и покой, то есть шанти в жизни человека, должен совершать, исполнять граха шанти, то есть умиротворение грах через подношение им грахадана. Вот. Потому что как весь мир зависит, подчинен грахам, так и все живые существа, в том числе человек, подчинен грахам и от них зависит. Далее, вторая часть. И тогда, что самое главное? Это граха.
А что самое главное в грахе? Это понять ее суть, смысл, найти правильное определение, дефиницию, чтобы не говорить, что там, ну, планеты, грахи это планеты, да, или как там часто говорят, грахи это энергии, грахи это личности. Нет, грахи это не планеты и даже не личности, и это не энергии. Начнем с того, что есть этимология происхождения слова граха. Оно происходит от санскритского и пракритского и проиндоевропейского корня грах, который означает захватывать и удерживать, держать, влиять, захватывать как брать под контроль и таким образом влиять, воздействовать для управления. Вот, поэтому граха это не планета, потому что в санскрите есть специальное слово для такого явления, как планета в небе. Граха это та сущность, которая захватывает, чтобы управлять. Захватывает не в смысле делает, как называется, агрессию, экспансию, нападение, а как вот, берет под контроль, в таком смысле захватывает, овладевает, да, овладевает. Это лучше перевести, как овладевает, да. Вот. И таким образом граха это не планета, не материальное тело в космосе или в небе, а это высшая божественная сила. И есть санскритское слово дева. Иногда девата, иногда дева, они отличаются. И граха это больше, чем девата, это дева. Дева это высшая божественная сущность. Божественная сила, можно сказать. Да? Вот. И именно так нужно понимать, мы называем свой подход праджня джотиш, то есть джотиш разума или разумности. Можно сказать джотиш мудрости. Джотиш через разумность и рациональность, чтобы понимать суть знаний, а не просто механически накапливать какую-то информацию. Далее, поскольку основная тема нашего выпуска это что самое главное говорит о джотише книга Брихат-самхита и что Брихат-самхита говорит о грахах. Вот. Рассмотрим шлоки Брихат-самхиты 43, в 43 главе с 2 по 5, в 75 главе 3 и 104 глава в контексте граха Шанти. Итак, эти две шлоки в 43 и 75 главе описывают, что грахи являются проявлениями парабрахмана или параатмана. Не потому, что я хочу вас запутать, напугать санскритскими словами или показать, что я там эрудированный, я знаю санскритские слова. Но по-другому их трудно перевести на наши языки, там, на русский, украинский, английский. Брахман это, можно сказать, Бог-творец, да? А парабрахман это изначальный высший творец. Вот. И это помогает понять, как граха именно берет под контроль, то есть, как говорят, захватывает, и каким образом она управляет человеком. Она захватывает суть человека. Это его сознание, его мышление, то есть его ум, мыслящий ум, да? И его разум, то есть рациональность и мудрость. И если, как шутят, да, если человек хочет наказать, если Бог хочет наказать человека, он убирает его разум, да, то есть влияя на разум, можно влиять на решение человека, на действия и на его последствия. Поэтому сознание, сурья, мышление, ум, восприятие, чандра и разум, рациональность, мудрость, гуру — это три самых первых изначальных, чистых, светлых, саттвических силы. Грахи прежде всего берут под контроль сознание, мышление, ум человека, и из этого уже следуют его решения, его действия, его плоды, результаты и его, итоги, последствия, да.
последствия. Вот. Таким образом, грахи влияют на человека и вынуждают его действовать, во-первых, на основании высших принципов, высших законов, да, и можно сказать, что 9 грах это 9 высших принципов, 9 высших законов, но на каждого они влияют по-разному, и каждый получает разные плоды, разный опыт жизни вследствие своих собственных, то есть человеческих поступков. Их называют кармы, то есть действия, поступки, и отпечатки, результаты, то есть самскары этих действий и поступков. Поскольку люди делали разные действия, поступки, решения, то есть кармы, они получили разные плоды, и этот плод в них отпечатался, оставил самскару, след, ну отпечаток лучше сказать. И таким образом грахи одинаковые, но влияют по-разному. Кроме того, Брихат Парашара Хора Шастра и Брихат Самхита описывают грахи как аватары Абсолюта, то есть Парам-Атмана или Парам-Брахмана. Аватар это не современное слово, как вот там, ну, вот была икона, а потом стала иконка, да, был аватар, а потом стала аватарка. То есть аватар это воплощение как нисхождение. Да, вот есть что-то абсолютное высшее, и самое высшее это абсолют. И он потом нисходит, то есть воплощается, но не в материальный мир в виде человека, а в мир высших сущностей, то есть деват. И высший Бог, да, Всевышний, как Парам-Атман или Парам-Брахман, он нисходит, становится воплощением через 9 своих аватаров. В разные традиции, допустим, в вайшнавизме, шиваизме, тантризме или шактизме, они описываются по-разному. То есть каждая конфессия ведической религии дает свои 9 аватаров, то есть воплощений высшего Бога в виде 9 грах. Но тем не менее сам принцип одинаковый. То есть Бог, он абсолютен, чтобы не заниматься всем деталями, он делегирует полномочия 9 своим представителям. Эти 9 представителей это есть 9 грах, как 9 аватаров, то есть если говорить не на санскрите, аватар это санскритское слово, означает воплощение или нисхождение чего-то абсолютного куда-то ниже, но все-таки это высшее, все-таки это на уровне деват, то есть божественных сущностей. То есть восхождение в божественный мир. Вот. И в этих книгах классических есть такая фраза, что грахи это форма, то есть рупа Всевышнего. Да, то есть мы понимаем, что есть суть и форма. И там дух воплощается в материю, или сознание воплощается в материю. И создается некоторая форма, рупа. Но есть что-то абсолютное, которое воплощается не в материальное, а в божественное. И грахи это формы, то есть воплощение рупа Всевышнего. И теперь, чтобы это не было очень сильно абстрактным, это нужно соединить с нашей жизнью и с практическим проявлением нашей жизни. То есть мы много раз разбирали, что есть понятие подобия высшего нижнему. Да? То есть то, что в макрокосме, то и в микрокосме. То, что происходит в грахах, то и происходит в их представителях. И поэтому, как высший воплощается в 9 своих форм, как 9 грах, так 9 грахи проявляются в каждом человеке. И у нас есть много значений грах из джотиша. Там медицинские, психологические или другие. Но самые главные, да, мы же сегодня говорим о главном, самые главные представители грах в человеке это 9 я человека. То есть есть просто я, да, объединяющее, целостное. Я как дух, как суть, как атман. Вот. И есть 9 уровней, или даже лучше сказать,
концентрирование этого я, как вот, точка, вокруг него оболочка, а потом следующая оболочка, 9 сфер круглых, да, 9 слоев, 9 оболочек человека. Есть самое глубокое я и есть самое поверхностное я. И вот 9 грах создают 9 я человека. Первая граха сурья — это осознающее я человека. Иногда его там сознание, дух. Вот. Чандра — это второе воспринимающее я человека. То есть то я, которое может чувствовать. Иногда называют это там душа, или джива, или манас. Вот, восприятие, чувствование. Третья граха гуру воплощается как рациональное или мудрое я человека. То есть разумное я человека. Четвертая граха шани воплощается в человеке как его наблюдающее, контролирующее я. И там есть очень много синонимов, они все подходят шани. Вот. Пятая граха мангала воплощается в человеке как его личностное, индивидуальное я или действующее я. Ахамкара — это действующее я. Иногда она становится эго. Иногда это просто личное, индивидуальное действующее я. Шестая граха шукара воплощается в человеке как его телесное, физическое, воплощенное я. Седьмая граха будха воплощается в человеке как его интеллектуальное, информационное, логическое, констатирующее я. Восьмая граха раху воплощается в человеке как его ожидаемое, желаемое я, или будущее я, или воображаемое, возможное я. И девятая граха кету воплощается в человеке как его прожитое я, бывшее я, или обретенное я, опытное я и так далее. Там тоже много синонимов, и все они подходят к кету. И поэтому, когда мы делаем граха дану, чтобы получить граха шанти, то есть мы делаем подношение грахи, чтобы получить ее благосклонность, милость, умиротворение и улучшение влияния на нас, то нужно это делать не по отношению к внешнему объекту, не по отношению к планете как астрономическому или материальному телу, летающему в космосе, а как высшей божественной сущности, как силе сознания, божественной силе, которая одновременно есть в нашем сознании. Грахи мы осознаем, раши мы чувствуем и бхавы констатируем. То есть грахи нужно осознавать и делать подношение осознанно, как силе сознания высшей божественной сущности, как деви, девати, деви. Вот. И подробно 104 глава Брихат Самхиты и несколько глав Брихат Парашара Хорашастры. И если именно так понимать то, что является грахами, не формально, непривычно, не называть их планетами и не делать подношения планетами, тогда у нас получается возможность отличать, что же являются грахи на самом деле, где они находятся и куда к ним обращаться. То есть, когда мы обращаемся к грахам, нам нужно знать, куда обратить свои слова, свои просьбы, свои заклинания, свои мантры, свои подношения. Чтобы вы это поняли, насколько это важно, вот, допустим, я пришел к отцу или к руководителю, или к учителю, наставнику, повернулся к нему боком и обращаюсь к нему в другом направлении. Это ненормально, это неадекватно, нехорошо. Поэтому, если мы обращаемся к грахам, нужно знать, в каком направлении мы обращаемся. И тогда само подношение грахам, то есть дана для шанти, то есть благословенности и умиротворения, будет гораздо более правильным и результативным. Хорошо, на этом будем завершать. И если что-то непонятно, пишите вопросы либо в комментариях к видео, либо нам на e-mail. Просьба от наших организаторов поделиться этим видео, но только с теми, кто его поймет и оценит. На этом на сегодня все. Вы слушали Антона Кузнецова и смотрели
канал Видоврата ТВ.